Добрий день, брати та сестри! Вітаємо вас з Прощеною неділею, в яку свята церква згадує вигнання праотця нашого Адама із раю, А віручі один у одного просять напередодні Великого посту прощення. В сьогоднішній нашій передачі ви побачите наступні новини. В шостий раз стартує благодійна акція допомоги онкохворим дітям Сумщини до Світлого дня Світлівчинки. вчинки. Дивись щоб, коли хочеш читати священне писання, не перервав тебе ворог, з невіру або неуважність, або кажучи, зроби іншу справу спочатку, бо вона мала, та потім будеш читати уважно. Не вір йому, та будь олень, бажаючи прийти до водних джерел, тобто до божественних писань, і вгамувати справу свою, що палить тебе пристрастями. сказал Христос, «Если вы будете прощать людям согрешения их, то простит и вам Отец ваш Небесный. А если не будете прощать людям согрешения их, то и Отец ваш не простит вам согрешений ваших. Также, когда поститесь, не будьте унылы, как лицемеры, ибо они принимают на себя мрачные лица, чтобы показаться людям постящимися. Истинно говорю вам, что они уже получают награду свою. А ты, когда постишься, помажь голову твою и умой лице твое, чтобы явиться постящимся не пред людьми, но пред Отцом твоим, который в тайне. И Отец твой, видящий тайное, воздаст тебе явно. Не собирайте себе сокровищ на земле, где моль и ржа истребляют, и где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровища на небе, где ни моль, ни ржа не истребляют, и где воры не подкапывают и не крадут, ибо где сокровища ваши, там будет и сердце ваше. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Настоящий воскресный день, возлюбленные Господи, братья и сестры, это последний день перед началом Великого Поста. Этот день известен в нашем народе под именем прощенного дня или прощенного воскресения. Православные люди и спрашивают в этот день взаимно друг у друга прощения своих грехов и обид. Этот истинно христианский обычай ведет свое начало из глубокой древности. Древние восточные иноки перед Началом святой четыредесятницы этого установленного святой церковью особого времени покаяния. Для того, чтобы получить от Отца Небесного прощение своих грехов, по заповеди Христа Спасителя спешили взаимно примириться друг с другом. Этот истинно христианский обычай укоренился в благочестивых городах и селах православной Руси. Вот и ныне мы с вами каемся в своих грехах и спрашиваем друг у друга взаимно прощения своих грехов и обид, вдохновляемся и настраиваемся на великопостный подвиг, на частое хождение в Храм Божий для общественной молитвы, мы будем готовиться к частой исповеди и частому причастию святых и животворящих тайн Христовых. Будем ограничивать себя в пище и питье. Но чтобы весь этот наш духовный подвиг был воистину угоден Господу Богу и даровал нам от Всевышнего полное прощение наших грехов, мы должны с вами знать, что мы должны жить в любви и мире с нашими ближними и дальними. Должны постараться всеконечно искоренить из сердец наших всякую злобу, вражду, лукавство, всякую неприязнь. Ибо Сам Господь учит нас сегодня через евангельское чтение. Если вы будете прощать людям согрешения их, то простит и вам Отец ваш Небесный. Если не будете прощать людям согрешений их, то и Отец ваш Небесный не простит вам согрешений ваших. Следовательно, главным условием получения от Бога прощения наших грехов это есть самим прощать и отпускать неправды нашим Ближним. Да, с внешней стороны пост состоит в том, что мы ограничиваем себя в пище и питье. Но для истинного бога угождения этого мало. Мало переменить скоромную пищу на постную. Мало одеться в скромные одежды. Мало подолгу выстаивать длительное великопостное богослужение. Это половина поста. Это только наружная сторона благочестия. Это только внешняя скорлупа религиозной жизни, которая бесполезна, если не будет внутренней жизни, духовной. Если не будет внутри ее духа веры, духа любви, духа милосердия и сокрушения сердечного. Но какая польза, рассудите сами, человеку, если он боится вкусить что-то скоромное, а при этом позволяет себе своей ненавистью Раздражительностью, злобой съедать душу ближнего своего. Какая польза Ему от поста, если очи Его омрачены жавистью, завистью и жадностью? Нет пользы Ему от поста, если язык Его не перестает лгать, клеветать, злословить, осуждать, сеять раздор и разделение, если ум Его омрачен страстями гордости и надменности? если руки его тянутся к делам неправды, если ноги его влекут делам бесчестным. Святитель Василий Великий говорит: если человек ограничивает себя в пище, а ведет себя при этом плохо, Он подобен дьяволу, ибо тот хотя и не ест, но не перестает грешить. А как говорит блаженный Раним, к чему утончается тело воздержанием, если душа насыщается гордостью? Какая, какую похвалу заслужим мы бледностью от поста, если становимся синими от зависти? Следовательно, пост духовен. Он не состоит только в том, чтобы человек ограничивал себя в пище и питье, но чтобы человек переменил свой образ жизни, удалился от греха, приблизился к благу, одолился от дьявола и начал жить с Богом, жизнь добрую, благочестивую, мирную в любви с ближними, с всеми окружающими. Святое Евангелие учит нас о том, что истинный пост несовместим желанием выставить свой подвиг на показ и похвастаться им. Сам Господь сегодня учит нас, когда поститесь, не будьте унылы, как лицемеры, ибо они принимают на себя мрачные лица, чтобы показаться людям постящимися. Нужно же явиться постящимися не перед людьми, но перед Отцом Твоим, который в тайне. И Отец Твой, видящий тайны, воздаст тебе явно. Числа и лицемерие ⁇ это страшные пороки. И Господь призывает искоренить их из своего сердца. Как червь иногда истребляет плод весь изнутри и приводит его в негодность при этом не нарушая внешней красоты плода, так и желание человека похвастаться своим подвигом, своими какими-то делами благочестия, добрыми поступками, обесценивают эти добрые дела. Сегодня также Господь учит нас о том, чтобы мы с вами чрезмерно не прилеплялись к земным благам. «Не собирайте себе сокровищ на земле, — говорит Господь, — где моль и ржа истребляют, и где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровища на небесах, где ни моль, ни ржа не истребляют, и где воры не подкапывают и не крадут. Ибо где сокровище ваше, там будет и сердце ваше. Здесь Господь говорит прямо о нестяжании, о том, что стремление человека приобрести здесь и насытиться земными благами это есть причина тщеславия, и Господь вновь напоминает нам о главном смысле в жизни каждого человека: о том, что человек должен стремиться к возврату утерянного рая, а желание насытиться здесь, устроить себе здесь, рай на земле это может быть препятствием возврата этого блаженного рая, которому Бог всех. Призывает. Господь вновь напоминает нам о том, что со времени грехопадения наших прародителей грех исказил понимание жизни человека, его земного предназначения. После грехопадения целью человека в большей мере стало приобретение насыщения земными благами, которые зачастую ведут человека к погибели. И вот сейчас я хотел бы вспомнить одного из величайших святителей, Игнатия Брянчанинова, его творение, поучая о последовании Господу нашему Иисусу Христу, святитель Игнатий Брянчанинов говорит, «Тот, кто употребил всю жизнь свою на снискание почестей, взял ли их с собой в вечность? Не покинул ли человек здесь различные звания, знаки отличия, весь блеск, которым он был окружен. Не пошел ли в вечность единственно человек с делами своими, с усвоенными качествами, приобретенными во время земной жизни? Тот, кто употребил всю жизнь свою на снискание богатства, накопил множество денег, приобрел обширное пространство земли в свое владение, устроил различные учреждения, приносящий обильный доход, жил в чертогах, сияющих золотом и мрамором, разъезжал на великолепных колесницах и конях. Взял ли это вечность? Нет. Он оставил все здесь, на земле, удовлетворившись лишь последней потребностью тела, малейшим участком земли, которым одинаково удовлетворяются все мертвецы. Кто занимался на протяжении земной своей жизни плотскими увеселениями и наслаждениями, проводил жизнь свою с друзьями в играх различных и других забавах, пировал за роскошной трапезой, удаляется, наконец, самой необходимостью от привычного рода жизни. Слушайтесь, наступает время старости, болезненности, а за ними час разлучения души и тела. Вот тогда-то святитель говорит, узнается, но поздно, что служение прихотям и страстям, самообольщение, что жизнь для плоти и греха – жизнь без смысла. Итак, святитель Игнатий Брянчанинов предупреждает нас о том, чтобы жизнь наша не была бессмысленна, что перед лицом смерти все наши игры и увеселения, все почести и звания становятся бессмысленными. Опомнимся, братья, возревнуем должной жизнью, Возревнуем благочестивой жизнью, жизнью в Боге и с Богом. В преддверии великого поста вдохновимся на прохождение этого благодатного подвига с сокрушением сердечным. В мире и в любви с нашими родными, близкими и дальними и даже врагами, как учит нас Спаситель. Для того, чтобы этим подвигом мы получили истинное прощение всех наших вин. И Господь благословил нам в положенное время войти в жизнь вечную, в жизнь с Богом, в блаженную, райскую жизнь, которую Он, как любящий Отец, призывает всех нас с вами. Аминь. Возлюбленные Господи, братья и сестры, переживаемое ныне нами время Святого и Великого Поста – это время очищения и возвышения нашей души в добродетели, в милосердии. Шестой год Сумская епархия Украинской Православной Церкви проводит акцию помощи онкобольным детям сумщины, помощи онкогематологическому отделению сумской областной клинической больницы. До светлого дня, светли вчинки. В каждом храме сумской епархии установлены специальные ящики для пожертвований с логотипом акции ⁇ До светлого дня, светли вчинки ⁇ в который каждый из нас, придя, может положить возможную и посильную для него сумму, для помощи страдающим детям. Я призываю всех вас, родные мои братья и сестры, христиане Церкви Православной. Я призываю и тех, кто относится к инославным исповеданиям, и к другим верам, к другим конфессиям, принять участие в этой акции милосердия, в этой акции помощи. Страдающим детям. Пусть благословение Господне, покров Пречистой Божьей Матери, всегда пребывает над теми, кто исполнит заповедь о любви, заповедь о милосердии, кто примет участие в нашей православной акции до светлого дня светли вчинки. Рукописная акция допомоги онкохворим дітям уже стала доброю традицией Сумской церкви. Протягом акции каждый сможет долучитися, Аби виконати заповідь Господню про любов до Бога та ближнього, 10 березня 2016 року в актовій залі сумського іпархіального управління відбулася прес-конференція з нагоди початку шостої благодійної акції «До світлого дня світлі вчинки, яка протягом великого посту проходить в сумській єпархії Української православної церкви. Шостий рік поспіль акція проводиться з метою збору коштів для надання допомоги дітям, які лікуються від онкологічних захворювань в Сумській обласній. Дитячій клінічній лікарні за цей час було зібрано загалом близько двох мільйонів гривень, за які були придбані високотехнологічне медичне обладнання та лікарські препарати, призначені для маленьких пацієнтів онкогематології. Співорганізатори акції Сумська єпархія Української православної церкви та філія НТКУ Сумська регіональна дирекція, попередня назва Сумська обласна державна телерадіокомпанія. У прес-конференції взяли участь секретар та прес-секретар Сумської єпархії про Георгій Тарабан, заступник генерального директора філії НТКУ Сумська регіональна дирекція Оксана Миколаївна Кириленко та завідувач відділу онкогематології Сумської обласної дитячої клінічної лікарні Ліана Кузьмівна Нікітенко. Співорганізатори акції запросили представників ЗМІ на підсумкову прес-конференцію, яка відбудеться для підведення підсумків акції. І час не простий, і життя в нас не дуже веселе. Але ж так чи інакше, все одно знаходяться люди. Їх велика кількість, які для себе вирішують, що вони будуть разом, що вони стануть біля тих діток і знайдуть можливість взяти участь в допомозі в їхньому лікуванні. Ця благодійна акція є найбільш масштабною в Сумській області. Проблема настолько актуальна, что темпы, темпы роста заболеваемости в области сохраняются. Уже семи детям впервые поставлен диагноз рак за эти два, с небольшим месяца. Информативно можно поддержать эту акцию абсолютно всем, какой бы телеканал не был, кто бы не был того или иного телеканала. И я на это очень Вертаємося абсолютно до всіх і запрошуємо всіх долучитись до нашої акції. Принаймні у попередніх акціях брали активну участь і католики, і мусульмани, і вони приєднувались до нашої акції. Ми очікуємо на їхню підтримку також і цього року. и Сына, и Святаго Духа. Молитву пролию ко Господу, и тому возвещу печали моя, Я козол, душа моя исполнися, и живот мой аду приближися. Истомилась, стомилась, и сголодалась, и жаждалась душа человеческая, а Боге Спасителе свое. И только Роса молит, может утолить этот глад духовный, эту жажду человеческой души, это томление человеческого сердца. Ибо в Боге человек получает истинный покой и истинное счастье. И для нас молитва – это и есть Путь единения с Богом, путь общения с нашим Творцом, Промыслителем и Спасителем. Преподобный Исаак Сирин говорит, что молитва ⁇ это причина спасения и бессмертия человеческой души. Бессмертия спасительного, благодатного. Бессмертия во Христе. Сегодня многие люди в тот или иной момент жизни совершают свои молитвы. В особенности, когда скорбь, когда болезнь, тогда обращаются к Богу. И когда общаешься с этими людьми, то говоришь им о том, что нужно не только во время печали телесной обращаться к Господу, но нужно всегда иметь с Ним общение посредством молитвы. И очень часто эти люди не понимают, а зачем молиться всегда. Ведь сегодня у меня хорошо, вчера у меня было плохо, и Бог мне нужен был как скорая помощь, для того, чтобы Он помог мне уврачевать мою болезнь, мою скорбь, болезнь моих сродников. А сегодня я здоров и весел, и не нужно мне эта молитва. Великая беда, когда на Бога смотрим мы только с такой вот точки зрения, когда нас постигает скорб или телесная болезнь. Великая беда, когда человек не чувствует необходимость в молитве, а значит в Боге. Молитва ⁇ это воздух для души. Без молитвы человек, душа его умирает. Не в смысле прекращения бытия, а умирает для подлинно человеческой жизни, для общения с Богом. Эта душа становится черствой в духовных понятиях, в духовной жизни. Мы должны возлюбить молитву. Почему человек, современный человек, ищет Бога только тогда, когда он нуждается в с этой скорой помощи от Бога? Почему не обращается к Богу ежедневно? Да потому что он не чувствует вот этот глад духовный, эту жажду, это томление своей души. От того, что он не чувствует своих грехов и боли, от этих грехов. Медицина говорит о том, что боль в телесном составе нашего организма ⁇ это есть сторожевой пес нашего организма. Боль показывает нам, что в нашем теле что-то не так. Боль понуждает нас обратиться к врачу. отсутствие боли в телесном составе человека есть первый предвестник смерти. Точно так же, дорогие мои братья и сестры, и с душой нашей. Ведь если человек не чувствует необходимости в молитве, значит, он не чувствует своего греха. Значит, он не чувствует той жажды, того глада, того томления, который испытывает его душа. Значит, нет вот этого сторожевого пса нашей души боли, боли о своем падении, о своем грехе, о своем предательстве Бога. И если этой боли нет, тогда гибнет человеческая душа. И великая беда, что человек может быть внешне веселым и здоровым, а на самом деле посмотришь в его глаза, а ведь мертвая душа, он не чувствует боли. И это первый признак гибели человека. Какой должна быть наша молитва? Молитву пролию ко Господу, и тому возвещу печали моя, печали о моем падении. Я козол, душа моя, исполнися, и живот, жизнь моя приблизилась к аду. И потому, ощущая эту боль, боль своей души, от тех ран, которые я сам своей жизнью нанес ей, я вопию к небу. И церковь, вот в эти четыре воскресенья, готовит нас к Великому Посту и стремится возбудить в нас, дорогие мои, вот эту спасительную боль, спасительную боль о греховности нашей, о падении нашей, о том, что мы отпали от Бога, о том, что делами, словами, мыслями своими мы очернили свою душу, мы исковеркали ее, мы изранили ее. И церковь пробует возбудить в нас эту боль. Если не будет этого болезнования греха, человек не может достичь Бога. Человек не может приобрести спасение. Без этого болезнования и нет поста, и никакой пользы человек не получит духовной от великого поста, если не будет осознания своей греховности, если не будет молитвы, которая является следствием той боли, которую человек должен ощутить от той беды, которую он сотворил через свое падение. Подвиг Великого Поста, дорогие мои, это прежде всего подвиг молитвы. Мы должны понуждать себя к молитве. Как ведь часто бывает, что очень больного человека приводят в сознание, и он не может самостоятельно дышать. И тогда подключают к нему систему искусственного дыхания для того, чтобы вновь научить организм дышать. Вот так вот Великий Пост и те молитвы, которые иногда нам кажутся унылыми, томительными для нашего тела, на самом деле это и есть система искусственного дыхания. Для того, чтобы мы сами научились дышать. Молитва – это великое дело. Это причина спасения нашей души. Это причина вечной жизни, говорит преподобный Исаак Сирин во Христе. Без молитвы нет христианина, без молитвы нет поста. Вот почему отцы говорят церкви о том, что в духовной жизни важны два этих крыла пост и молитва. Мы смиряем наше тело в посту, возвышаем душу. Причем обостряется в момент. В период поста все душевные чувства. И наша душа воспринимает любую информацию, исходящую извне. Вот почему церковь говорит нам о том, что в период поста как можно как можно нужно удерживаться от каких-либо греховных увеселений и зрелищ. Потому что в этот момент душа как никогда впитывает в себя все. И как важно в период поста дать правильное направление этому посту. Насытить душу молитвами. Научиться молиться. И завтра мы с раннего утра начинаем совершать эту великую покаянную молитву о себе самих. До побачення, дорогі брати та сестры, Завтра перший день Великого посту. Як добрі воїни Христові, з сердечним покаянням, щирою молитвою та плачем за гріхи свої, вступимо в сорокаденний піст, щоб, очистивши душу, гідно зустріти воскресіння Христове.